Так, если, Леш, ты вдруг не знаешь... Не, я вдруг знаю. Итак, скриптонит это... Это рэпер. Твой друг еще. Так. Ты Да, ну что? я думал, я твой тоже. Ты мой друг, конечно. А зовут как вот скриптонита? А я знаю. Адель. Ну, если совсем уж не придуриваться, то рэпер. я знаю, что это рэпер, который непонятно поет. Здорово. Вот это вот, да? А, вот так вот, да? Вы не в курсе, откуда? Я только Сергеевич слушает, да, наверное? Что такое Сергей? Что за хуйня? Я все понимаю. Изначально у Ельцина же получается. Да. Шо, блядь, смотри! Теперь мой каждый день как день рождения.